Хореографический коллектив «Вольный ветер» – это молодой и яркий ансамбль танца, созданный во Дворце культуры химиков в 2015 году. Основатель и руководитель коллектива – выпускник ансамбля «Танцы Сюрприз» Дворца детского творчества, закончивший Орловский государственный институт искусств и культуры, лауреат премии «Профи» Евгений Алехин. Хореограф коллектива – выпускница ансамбля современного танца «Акварель» Дворца культуры химиков, закончившая Нижегородский областной колледж культуры Анна Кацан. В коллективе занимаются более 100 ребят от дошкольного возраста до работающей молодежи. Несмотря на юный возраст, ансамбль «Вольный ветер» по праву завоевал любовь горожан. Коллектив – победитель многих хореографических конкурсов и постоянный участник престижных мероприятий областного и федерального значения, таких как Молодежные дельфийские игры России, Международный фестиваль болельщиков ФИФА и многие другие. Участники хореографического коллектива «Вольный ветер» – это настоящие артисты. Они дарят энергетически насыщенные, полные страсти и волнения танцы, которые надолго остаются в памяти зрителей. Пусть нам ярко солнце светит, пусть весна зимой придет, кружит в танце вольный ветер и друзей с собой зовет. Он добрее всех